одну запятую. Ночью ветер злится да стучит в окно. Ну, ночью, да, ветер злится да стучит. Однородные сказуемые, соединенные союзом «да» в значении «и», запятая, конечно же, здесь не нужна. Снега весной то синеватые, то с едва заметной желтизной. Повторяющееся то-то, конечно, мы запятую поставим. То сиреневатые, то, да, с желтизной. Вот так вот. Поэтому запятая нам обязательно нужна. Это повторяющиеся. После каждого однородного ставим в таком случае запятую. Лекарственные растения имеют в своем составе одно или несколько лечебных веществ. Ну, растения имеют в составе, да, одно или несколько лечебных. Поэтому одно или несколько однородные соединены. Или, поэтому нам запятая здесь не нужна. Герой и целеустремлен, и трудолюбив. Однородные сказуемые, соединены повторяющимся союзом и. Ну, конечно же, мы ставим одну запятую. Конечно. После однородного ставим запятую. Поэтому циферку 4 я в ответ сразу беру. Мы собрались в дорогу еще до зари и рассчитывали добраться к месту стоянки заблаговременно. Мы собрали все свои манатки и рассчитывали добраться. Однородные, получается. Однородные сказуемые, соединены и, поэтому запятая тут не нужна. А однородные есть какие-нибудь? В дорогу еще до зари рассчитывали? Не-не-не, все в порядке, все. Только 2-4 наш ответ.